Я очень редко езжу транспортом, ну, не приходится как-то. Но я думаю, в спринтерах комфортнее, конечно. Ну, потому что людей много и забивает забитый автобус. И никуда, нету куда встать, толкаются все. Да. То есть на микроавтобусах удобнее получается? Да. Маршрутки набиваются, хоть и ты полные. Беспредел был, хоть и я этих беспредел. На маленьких. на маленьких. На маленьких а почему? А потому что там удобнее, они быстрые и хорошо ездят. А большие людей много набьется, и не так уже комфортно, как было на маленьких. Ну, Мне больше нравилось, когда были спринтеры, честно, и удобнее. А сейчас все равно забивается, вот так, как селедка, и едем. Ну, наверное, чаще и ходили они, чем это, ждать приходится подольше, чем были меньшие автобусы. А у нас как едут по этой улице, я ж тут живу, забито, забито все. И тоже уже двери эти закрываются и придав... придавливают. И все. Наверное, на спринтерах они чаще ходили. Конечно, на маршрутках. На маленьких. Конечно. Потому что заби... набивают людей сколько в маршрутке, что просто я езжу трамвайми теперь. Только лишь не потому, что я... у меня нет денег, а потом я на городе работаю, живу на черемушках. А потому что 22Б вечно забитый, так? Утром ты едешь, вечером ты едешь, забитый. Ну, Богдан и Талон, это, конечно, ужасные автобусы. А почему? Во-первых, холодный очень зимой, один люк, нету никакого, а летом ты просто задыхаешься. Я вот только недавно не работаю на пенсию, а так я не приходилось ездить с работы, все равно очередь возле ДМК была, люди забиваются, там просто невозможно дышать. Да можно хорошо хоть не умерли, еще никто там такого не слыхала. А так вообще автобусы отвратительные. Вы знаете, даже тот пазик, который вроде бы не это, и он и то из этого вот удобнее и теплее. Зимой теплее. А Богдана, я вообще не знаю, это какое-то недоразумение, не автобус. Конечно, больше автобус лучше. Но сами понимаете, если в спринтер по посадочным местам садились, то здесь набивается уже. Ну, неудобно стоять, если тебя начинают пихать со всех сторон вот только одна загвоздка. Ну, вы понимаете, тогда хоть была маршрутка, ты сидел. А сейчас в эти автобусы влазишь, как этот самый, а деньги платишь в два раза больше. Я считаю, что или да не должны вот эти вот дешевле делать автобусы. Или же, потому что это вообще поездки стали невозможны. Во-первых, толпень тут какая, а там все интеллигентно, там не, не, не было пассажиров стоящих. Там было как в самолете, понимаете? Это не уже, это же очевидно. Раз бы вам это не очевидно, что вы еще общественное мнение опрашиваете.